Это спорно, потому что есть музей даже в Беларуси. Слушайте, а сам он кто был? Он был какой-то политический деятель, этот Мицкевич. Кто кто? Мицкевич? Так ты даже не знаешь, кто это. Нет. Жесть. Или ты стебешься, или прикалываешься? Нет, я мадам? 27 лет живу в Израиле последних, я не помню. В советские а, времена ты знаешь, про Мицкевича это. не рассказывали, а потом ну я уже... Слабенький себе блогер, блин. Ну, ну, да. если, если у тебя какой-то кон контент конкретно политический, ну тогда не вопрос. А Но почему вот планету, Это писатель, писатель, а, поэт. А, писатель, Мицкевич. Здорово. Шалом. А что шалом? Что ты не еврей. Кто не еврей? Я. А ты еврей? Ты не похож. Нет, но ну я живу в Израиле. А, а Польша? А пока... где живете вы? Я в Польше. Давно? Давно, да. Полжизни. А чего у тебя Польша показывает? VPN? Да. А почему Польшу выбрал? Ну поставил. Мне, чтобы... мне так удобнее. Чтобы что? Чтобы контингент собеседников поменять. Ну, я понял, а с кем кого ищешь? Выходишь, если? вот, так сказать, под Израилем, и попадаются те же самые люди. А тут ставишь Польшу, и тебе новые люди ну, начинают нет. попадаться. А тут в, разве в рулет ТВ можно страну поставить? Если я на VPN ставлю Польшу, показывает, что я из Польши. Ну, я тебе скажу такой секрет открою. Если бы ты даже не ставил Польшу через VPN, ага. то тебе все равно выскакивали разные страны. Возможно, да. Может, нет, я меняется не... контингент собеседников, когда меняешь страну. А, ну окей. Это понятно, потому что у меня как бы вот я тоже удивляюсь. Я как, у меня как, как показывает, вам там больше да? У меня у меня больше да. да. И вот у меня Россия постоянно попадается. Почему у -у -у. так происходит? Ну там есть такая опция фильтр. Вы можете выбрать это страну. Где? под, под фотографией собеседника. Но это сейчас его не видно. Там где у вас хм. сейчас кнопка стоп, когда разговора нет, там есть кнопка фильтр. Можно зайти и а, отметить страны, с которыми вы хотите беседовать. А, окей, окей. окей. Это достаточно продвинутая чат-рулетка, это ее, это ее версия. Не, ну, это вообще, как бы, это же российская, да, вот рулетка? Возможно. Сидит. Я и, даже не проверял, Я, Я считаю, что написал. это вообще давайте, по сравнению с чат... Что-что? Я же не проверял, кто эту чат-рулетку написал. Не написал, сделал эту сделал. платформу. Возможно. Россияне, россияне. Россия. Возможно. Это... Ну, я тоже не буду спорить, но вот то, что я попадался с блогерами, ты же блогер, наверное, нет? Наверное, а вы? Вот, я нет. Вот я попадался когда с блогерами, они говорили, что это российская платформа. Uh -huh. И поэтому вот этот рулет ТВ это конкуренция для чат-рулета, uh -huh. которые там банят. И, и я, я с этим согласен, потому что здесь намного лучше. Но вот она молодая платформа, и поэтому я от каких-то нюансов не знал. Вот то, что вы сказали, что вот в стоп Слушайте, но ну я это... в этой рулет ТВ уже больше года, мне кажется. Ну тогда да, она где-то так и есть. Она не больше, наверное, полтора года. Так, так чем и вы семью. занимаетесь в Польше? На я не половину, хочу. Я. Обычный, жизни. Я обычный гражданин. А да, вы жили. Я белорус родом. Слушайте, а как вам обращаться? Пол жизни можно? прожил. Там и тут. Из какого города Беларусь, если не секрет? С Брестской области. Понял. Как вам можно обращаться? — Да, как хотите. Эдуард, между Эдуард. Ясно. Меня зовут Григалиус. — О, литовское что-то. — Да. Я 12 лет прожил в Вильнюсе. У меня То даже, есть у меня, даже за мной тут висит литовский флаг. Ну, он да, чем-то похож, был... чем похож на белорусский, вот этот вот старый флаг, да? — Ну, только что этот по погонь э, или как он там называется? — Погоня, мне кажется. — Погоня, да. Ну, да. Белоруссии это вот находится... этот вот хвост он направлен чуть-чуть ну, другой, да, вниз. Я вот я неделю назад был в Каумасе, по-польски. Ага. Представляете вот и знаете почему я там поехал? Ну я как бы то, что мне не, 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 недалеко, это одно. Э, вот попался к блогерам вот российским, да, там русский мир. И они мне такое рассказывали, что вот в Литве чуть ли не Африка. Вот с Евросоюзом там развития никакого ничего не работает. 60 процентов молодежи эмигрировало. Я не буду спорить насчет того, что эмигрировало, потому что поляки тоже так же. Они понятное дело, где лучше заработ... по Европам заработать. Поехали на заработки люди. Да, да, да. У и меня вот один пойду... брат, например, в Англии живет, а другой в Ирландии. Вот. И, и э, я вот в Каунасе это же была первая столица, вообще-то, да? Вот, э -э, вот, да. Даже не помню. Возможно. Да, Вот, вот я вам расскажу такую. Сам мне, вот моя девушка, она полячка чист. И она, вот история очень интересуется. И мне постоянно вот, рассказывала про. Мы ну, вместе поехали. Вот даже Мицкевич, про Мицкевича мне рассказывала, который там был 4 года учился, который не любил, Каунас, у mm нас. -hmm. Но у него были характеристические места, где вот парк. Я не помню улицу, вот мы были тоже там. Там, вот, реально, там вот эта речка, да, красивая территория, потому что там такие скажем, холмистые, речушка, не, это ну речушка. Не, манас, наверное, да, если не, не помню не название, если честно, возможно. Там и пам... камень, ну памятник сделали, лавочки, все так, э, как бы там, наверное, что-то происходит в день, там, не знаю, вот этого Мицкевича. А, а кстати, Мицкевич это чей для вас? Тоже спор. Фамилия да. польская. Ну, не конечно, ну, не нет, обязательно. Мицкевич не польская Миц... раз? Польские это ски заканчиваются, это Малиновский, Жуковский, Мицкевич? А, а, Мицкевич? Ладно, это не важно. Белорусская. Нахуй. Белорусская? Ну, это ну, спорно. Потому что есть музей даже в Беларуси. Слушайте, а сам он кто был? Он был какой-то политический деятель, этот Мицкевич? Кто кто? Мицкевич? Так ты даже знаешь, кто это? Жесть. Или ты из стебешься, или приказ? Нет, я 27 лет живу в Израиле последних, я не помню. В советские времена про Мицкевича не рассказывали, а потом я уже. Слабенький себе блогер, блин. Если если у тебя какой-то контент конкретно политический, ну тогда не вопрос. А почему политический. Это писатель, писатель поэт. Писатель Мицкевич. Что он там написал такое? Не знаю, сейчас я скажу. Нет, я, я не то, что не знаю, я не помню. А -а -а. Э, Литва, ой, чизна моя. Вот есть даже в, э, не в гимне польском, когда вот княжество литовское было, вот я вам чуть-чуть открою э, тайны. Когда была вот Литва, Польша и Беларусь, тогда Беларуси по сути и не было. У -у -у. Было, одно государство, было одно государство. И вот он, э, Мицкевич, он воспитался... Княжество и литовское и... или как это называлось? Княжество литовское, я же сказал. Ну да. А может, я быстро говорю, вы, может, не слышите меня? Не, ну, вы назвали. Давайте страны буду, не говорили, вы сказали, что была одна Я буду медленно говорить, как литовцы, и вы меня будете понимать. Нет, так, наверное, Вас латыши, это латышский акцент. Устраивает, вы не литовцы. Сала, салам алейкум. Короче, иди вслед русского корабля. Слушайте, ну, этот полный идиот. Но все равно забавный.